Извините, глуховат я стал, глуховат. А ну-ка давайте дружней! Вот теперь слышу! Вы готовы встречать Новый год? А у меня к вам есть приглашение. А давайте-ка все вместе создадим хоровод. И поиграем в интересную игру. Ага! А это Снегурочка младшенька, и вообще ни на ворота не дает прохода. Ну что ж такое? Ой, что-то я устал. Можно я посижу немножко? О, как ярко. Сейчас растаю. Ой, подуйте на меня скорее. Хорошо, ой, как хорошо-то мне стало. Ой, малые какие, а дуют-то как. Точно спортом здорово занимались, наверное. Все первые места ваши. Ой, ну что ж, еще потанцуем. Что ж такое-то со стулами вместе? Примерз. Что ж делать-то? А ну-ка, попробуйте теперь погреть меня. Пощекотать, у кого какие есть способы. Ну, девки, вы волшебники просто какие-то. Насколько вы все ж можете, да? И все не знают, и все не могут. А где вы, скажите, такому волшебству учились? Вот где такому училась, лисичка? Да, конечно. В школе Снегурочки. А Снегурочка-то у нас. Ой, красавица раскрасавица. А какие мастер-классы-то надел? А вы участвовали в мастер-классах? Нет еще? О, а у нас там такая зона интересная. Да у нас там такие рисунки красивые, космические, сказочные. Сначала мы хоровод поводим вместе со взрослыми девками. А потом мы порисуем, да, и потанцуем! Когда приходит год молодой, а старый уходит вдаль, снежинку хрупкую спрячь в ладонь, желание загадай. Смотри с надеждой в ночную синь и крепко ладонь сжимай. И все, о чем мечталось, спроси, загадывай и желай. Ты зимний Новый год, что вот-вот настанет, исполнит миг мечту твою. С Новым годом! Снегурочка! Снегурочка! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела? За тобою бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез. А ну-ка, давай-ка, плясать выходи, а? Нет, Дед Мороз, погоди! Ну, Дед Мороз, погоди! Вау!